Рекламная площадка Поток Зона. Здравствуйте, дорогие друзья! Запустилась новая рекламная площадка, где мы можем привлекать партнеров абсолютно без вложений, но также можно с вложениями, покупая VIP-тариф, и он нам дает здесь много преимуществ. Также за регистрацию нам дается 50 рублей. Сайт для быстрого заработка и привлечения партнеров в любые проекты. Качественная реклама без накруток и ботов. Также здесь будет видео. Почему выбирают нас? С этим вы можете здесь, в принципе, сами совсем ознакомиться. Рабочие рефералы. Уникальный код, партнерская программа. Здесь 20% от заработка ваших партнеров поинтов, а также от их покупки тарифа VIP. Но если вы покупаете тариф VIP сами, то у вас становится 50% и на поинтах, и на партнерской программе, что довольно неплохо. Отличная команда, защита от ботов, проверенный админ. Да, у этого админа третий уже проект, так что будет работать, можете за это не переживать. Что вам предлагает наш проект Поток Зоны? Продвижение, эффективная реклама сайтов и реферальных ссылок без ботов и накруток, только живой трафик. Бесплатно мы не берем с вас денег за размещение вашей рекламы. Все объявления добавляются бесплатно. Партнерам, как я говорю, здесь выгодная партнерская программа. Так, статистика. Работает он, запустился только сегодня. Здесь поправится. Есть небольшие недоработки, но они не влияют на работу проекта. Сколько пользователей, сколько новых за сутки. То есть или вчера он запустился. Вчера получается, извиняюсь. Так, можно заработать с одного партнера до 1250 рублей. Проверенный админ. Об этом поддержка у нас 24/7. 100% гарантия выплат. Да, с выплатом здесь проблем не будет. Минималка здесь на вывод 50 рублей. На PR кошелек вам 50 рублей, как видите, дается в подарок. Вы можете, в принципе, пригласить одного партнера и уже отсюда выводить. Также можно здесь рекламировать баннерную рекламу, она стоит 10 рублей. Теперь давайте пройдем регистрацию, нажимаем регистрация, она в принципе здесь простая. Вы вводите свой логин, e-mail, пароль, свой номер кошелька, ставите галочку, что с правилами ознакомлены, и нажимаете регистрация. Дальше просто уже входим в кабинет, также по почте и паролю, и нажимаем «Войти». Никакой капчи здесь нет. Итак, я уже приобрел VIP-тариф, в принципе, я вам покажу, как он работает. То есть, как его покупать, я думаю, каждый знает, просто покажу на всякий случай. Итак, это будет наш профиль, здесь будет сколько у вас поинтов, какой ваш баланс, это на 50 рублей дали за регистрацию. Потом просмотрено сколько ссылок. Наша реферальная ссылка, здесь нажимаете копировать и все. Также ваши данные все, статистика, сколько поинтов, баланс, сколько рефералов, доход от рефералов и статус VIP. Также частые вопросы и описание проекта и частые вопросы. Все, баннерная реклама у нас сверху, то есть снизу и сверху. Также VIP. При покупке VIP-тарифа у нас будет и здесь еще появляться наша реклама. Давайте все поочередно. Первое, давайте сразу зайдем, не знаю, как здесь вообще размещать рекламу. То есть, как на других любых проектах, если вы здесь хотите рекламировать бесплатно, вы просматриваете рекламные ссылки других партнеров, зарабатываете поинты, и с помощью этих поинтов можете рекламировать свои проекты. Заходим в раздел «Моя реклама». Здесь у нас 5 разделов. Это X10, она стоит 10 поинтов, это реклама. X20, 20 поинтов, X50, X100 и VIP. На VIP можно рекламировать всего лишь за 1 поинт. Здесь, в принципе, все просто. Вы нажимаете на любую рекламу, просматривать ее, то здесь надо будет ввести капчу, и капчу надо будет вводить правильно. Если вы введете неправильно, то с вас будет списываться 1 поинт. То есть вы просмотрите рекламу, можно сказать, бесплатно.
То есть выбираем картинку, которая здесь не совпадает. У нас здесь 3 самолета, 1 корабль. Или может быть наоборот, 3 корабля, 1 самолет. Выбираем корабль. Все правильно. Нам 1 поинт зачислился. Теперь нам надо просмотреть рекламу 10 секунд. То есть мы сидим и ждем. Таймер здесь не показывается. Как только проходит 10 секунд, вы ее закрываете и получаете 1 поинт. Я думаю, с этим все так же здесь. Понятно, в принципе, ничего сложного нет. На VIP здесь у нас уже дают по 2 поинта. Как видим, также просматриваете и получаете поинты. Разгадываете капчу, ничего сложного нет. Размещение только для VIP пользователя. За просмотр начисляется 2 поинта. Я думаю, с этим также здесь все понятно. Ну, смотрите опять же 10 секунд. Все, когда вы набрали, например, свои там 10 поинтов, давайте размещаем рекламу. То есть вы можете зайти отсюда, просмотр ссылок, добавить рекламу. То есть здесь просматриваете ссылки, здесь добавляете рекламу, здесь вывод средств. Давайте сразу в раздел вывод средств. Но он у меня покажет, что на данный момент не получается. Это минималки у меня нет, а здесь минималка 100 рублей, как он наберется. Здесь у вас откроется раздел для вывода и можете отсюда выводить. Так, теперь по поводу рекламы, опять же говорю, добавлять рекламу можете отсюда. Здесь смотреть ссылки, то есть можете нажать на этот раздел, у вас опять появляется, мы попадаем в раздел рекламы и здесь просматриваем. Также и добавлять рекламу мы можем, не туда зашел, мы можем с этого раздела, то есть нажимаем добавить рекламу. И здесь выбираем. И вот здесь вот у нас написано стоимость добавления рекламы в данном разделе 10 поинтов. Вы можете добавить одну рекламу в каждый раздел. При размещении рекламы ранее добавленная сдвигается на одну позицию вниз. Чем чаще вы поднимаете объявление, тем больше трафика получаете. В каждом разделе можно добавлять не более одной ссылки. При попытке добавить вторую ссылку, первая удаляется. Я думаю, вот с этим обязательно ознакомьтесь. И здесь вы выбираете, какую вы хотите добавить. X10 в раздел. То есть X10 это значит, что в этом разделе 10 реклам. Давайте так. Моя реклама. Вот, это у нас X10, X20. Но здесь пока еще рекламы просто мало. Когда он добавится, проект только запустился, площадка. И также я еще раз напоминаю, что VIP здесь мы можем добавлять вот здесь сразу. То есть нажимаем на VIP и здесь написано добавить рекламу X1, то есть за 1 point. Просто мы сюда нажимаем, все, и вот здесь написано, что стоит она 1 point. Или опять же мы заходим просто в категорию добавить рекламу. Я просто вам показываю, чтобы вы понимали, откуда куда вы можете заходить. Здесь также можете выбрать VIP. ГП это гарантированные переходы, я вам также их покажу. Все, ну VIP у меня есть, давайте, например, добавим в X20 за 20 поинтов. Здесь просто она не меняется, а так она стоит 20 поинтов. Берем ссылку, я вам покажу, что она появилась. То же самое, просто здесь выбираете раздел, в какой вы хотите добавить рекламу, и все, и нажимаем добавить. Все, заходим в раздел «Моя реклама». Здесь смотрим X20. И вот рекламная площадка Трав-зона. Теперь по поводу VIP и гарантированных переходов. С рекламой мы разобрались. И опять еще напоминаю, что она у нас здесь, если у вас VIP тариф, она здесь добавляется. Заходим в раздел VIP статус. Итак, здесь мы уже вот... Давайте вот с этим разделом внимательно ознакомимся. Здесь у нас цены, ну все поочередно. Что такое VIP статус? Приобретая VIP статус, вы получаете возможность приводить рефералов в партнерские проекты на полном автомате. Достаточно просто разместить ваши ссылки в разделах нашего сайта, и дальше поиск для вас рефералов происходит полностью в автоматическом режиме. Вот какие преимущества дает VIP статус. Размещение рекламы в разделе VIP у нас стоит всего лишь 1 point.
случайные показы рекламы VIP-блоки во всех разделах, то есть вы добавили, и она у нас будет появляться во всех разделах, то есть X10, X20, X30 и так далее. Случайные показы рекламы в блоке VIP, реклама на всех страницах, вот она здесь также есть. 1000 гарантированных переходов из блока GP во всех разделах, то есть гарантированные переходы. То есть это раздел, вот этот, который я вам показывал, гарантированные вот эти вот переходы. Так, давайте дальше. Так, повышенный процент отчисления от ваших рефералов за покупку 50%, подарок от 100 до 10 тысяч поинтов, процент поинтов от ваших рефералов 50%. Автоподъем реклама в разделе X10 каждый час, X20 каждые 3 часа, X50 каждые 6 часов и X100 каждые 12 часов. То есть здесь у вас есть VIP тариф, вы добавили рекламу, вам больше ничего не надо делать, она будет автоматом сама подниматься вверх. Вот чем хорош у нас VIP статус. Для него здесь, как видите, много преимуществ. Итак, сколько она стоит? На 30 дней стоит 200 рублей. Вот тут акция на 100 рублей дешевле. И также вы получаете плюс 500 поинтов. На 3 месяца 1500 поинтов стоит 500 рублей, что уже, как видите, довольно неплохо. На 6 месяцев 5000 поинтов, 900 рублей. И на 1 год вам дается 10 тысяч поинтов. И всего лишь это будет стоить 1500 рублей. Но это вы уже сами решаете, что и где здесь приобретать. Так, я думаю, с этим понятно. Далее. Как приобретать? Ну, в принципе, здесь вы просто нажимаете «Получить», вас просто перекидывают на PR кошелек, а дальше оплачиваете, и у вас появляется VIP статус. Здесь тоже все просто. Есть чат поддержки. Здесь можете вот написать, если у вас будут какие-то проблемы, или вдруг найдете, может, ошибки, тем более на начальном этапе они могут быть, то напишите, админ сразу заметит и исправит. Хотя я смотрел, вроде все нормально, все работает нормально. Раздел правила сайта, здесь можете ознакомиться, кому это надо. Так, VIP статус, мои рефералы, моя реклама, профиль. Ну, в принципе, все, что было, я вам здесь показал. Вот такая вот рекламная площадка. Ничего здесь сложного нет. Просмотрели всю рекламу, нажимаете обновить и все. Также заходите в X20, просматриваете, X50, 100 и так далее. Все просмотрели, обновили, еще раз просмотрели. Набрали 10 поинтов, заходите и набираете. Разделы «Мои рефералы». Здесь также будет ваша реферальная ссылка, сколько у вас рефералов, сколько вы заработали и сколько баллов. Вот 15 баллов я уже заработал по партнерской программе. Что такое партнерская программа, здесь можете прочитать, но я уже говорил, на бесплатном это 20% на поинтах и на VIP статусе при покупке и при заработке рефералов, а на бесплатном, а на платном 50%. Список ваших рефералов здесь будут показаны. Вот у меня высокая. Это я. Здесь вот только единственный небольшой баг. Ну, это ничего страшного. Я его приобрел. В принципе, все нормально. Ну и промо-материалы можете отсюда брать, распространять, приглашать партнеров. Тем более, площадка только запустилась. Самое время это делать. Вот такой вот сервис. Довольно простой в работе. Если интересно, заходите, регистрируйтесь, рекламируйте свои проекты и набирайте партнеров. Ну а я же вам желаю удачных заработков, партнеров и тому подобное. Пока-пока.